Наше життя це стрім, стрім колетить. Я не проти, наша країна, наш дім. Вона потребує більше турботи. Наше життя це стрім. Наші донатори. Ми самі хочемо щастя дітям своїм, нашій великій сім'ї. Наше життя О, це робіт. Да, да, З Камчатки, а ти откуда? Украина город Винница. Тебе сколько лет? Мне 20. Да ладно, я тебя... не, не верю. Че я тут не на верю. На ребенка похоже. Но могу что-то взрослое сказать. Не, не надо. Ребенок тоже может что-то взрослое сказать. А ты очках? Ну, не знаю. Я плохо вижу. А, я тоже. Понимаю, Жиза. А что ты делаешь тут? Зачем она тебе? Я, короче, думаю, мне сейчас на гитаре поиграть, или мне порисовать, или мне. Ну, короче, мне скучно, типа, а мои друзья все учатся, они заняты. А ты какой-то язык знаешь, кроме русского? Ну, я, я могу понимать на польском, если говорят. На украинском тоже могу понимать, если они говорят. Но именно самой составлять какие-то предложения длинные я не могу. А чего э, ты знаешь польский? Ты же на Камчатці живешь? Мультики даже? На, на польском я знаю песенку. А на польском. Ну просто смотрела там, сериалы. сериалы. Типа того, да. Схожа мова: российская и польская чи не? Ну блин, это ж родственное все. Как бы там одна языковая группа, ага. конечно, понятно все. А на коты в Чечне? Я не учусь вообще, ни на кого. Я-то. Ну, я уже отучилась, и мне нужно искать работу, а мне так впадло это делать, и я сижу тут ни хрена не делаю. А ты учишься? Не, я уже работаю. А ты хочешь работу найти, или человека, который тебя будет обеспечивать? Да, у меня есть человек, но, блин, мне пофигу, мне хочется, типа, тоже работать кем-то. А. Нічого собі. Типа, це ж круто. А, а ким типу, ти хотіла тебя... б працювати? Я думаю, переучитися з товароведа на виспитателя в дитському садіку. Ага. А, а коли, а коли, який та, котра, котра година зараз, скільки годин? Скільки років? Время? Время. Время? У мене? Да. 18-20. А, це та вже такий вечір. А у вас сонце за вікном чи темно цей час? Ну, воно садиться, ага. Да. Разумею. Тут типа другой часовой пояс, но тут еще до сих пор снег валяется почему-то отвратительно. Mm -hmm. А ты знаешь, ну, чем, чем да? изняется слово человек и человек? Вообще это не знаю. А, человек это муж, мужик. А. Но. Я знаю, что на польском мужчина это мужчина, а. кабета женщина. Mm -hmm. И там так же, как в украинском девчонка, это девушка. Ага. А хлопец? И... Ну, хлопец там также мальчик. Это мальчик у них. Ага. А в них язык, а не мова. У нас мова, и в Беларуси мова, а в поляке в язык. На, но этим тоже даже различается. Но а там очень много похожих слов. И я знаю, что многие украинцы они знают польский, типа, прям вообще могут, типа, на нем разговаривать спокойно. Не, ну прям размовлят их, что их, кто живут у Львове и поруч. Ну, они потому что ну, я был друг с Львова, и он, короче, они на заработки ездили, типа, в Польшу. Угу. Вот. И поэтому они знали язык. А ты знаешь, Ирия? что такое дробина? Дробин? Я не знаю, что это. А -а -а. лестница. Я знаю, если предложение какое-то, да, в английский также я знаю, типа, если какое-то предложение или о чем идет речь, я могу понимать, типа, что там вообще происходит примерно. У -у -у. Типа, типа, знаешь, там слова такие были в этой песне. Я вот понимала, о чем она, а перевод я через несколько лет только узнала. Там, типа. Э Як вековок олемом зясных вы там гвоздь кода лежит не везет то что делает як ура году пьет як вековок кто с Это звёздки, это что ты читаешь? Это польская корова. Я знала, что там про нату, я знала, что там поется про ломку человека, который типа хочет достать до звезд, хочет типа срочно шурнуться, но я не знала, типа, словного перевода. Угу. А ты куда хотела бы жить? Вообще, типа, где угодно? Да. На Ямайке, конечно. Я бы, короче, пила ром. Я бы лежала на песке каждый день. Просто у меня бы были друзья и еще регги пластинки. Вот было бы реально круто. Компец. Ну ч ⁇ чувак? А, блин, я просто живу в таком месте, типа сером каком-то, холодном. У вас там гарно вулкан, где там можно пить. Есть, есть, есть да. <с угу. <с Но это полная херня, потому что, ну тут люди вообще, типа, не должны жить. Там в Совке в ссылку сюда ссылали, а тут люди живут, типа, по кайфу им как-то еще. Я думаю, охренеть типа вообще хочу жить типа где пальмы там растут и можно кажется, не кажется, от голода коли, страдать. Когда зима у вас, то мне кажется, когда вы писаете, то оно долетает ледом. Ну, возможно, да, но блин, я не знаю. Типа знаешь, мне кажется, лучше самое классное жить в стране, где все растет. Типа mm -hmm. на Украине тоже все растет, и там типа, я слышала, у меня история говорил, что одним полем украинским можно накормить, типа, вообще весь совок был, можно накормить mm. и так одним полем. Цикаво, <свёздор> сколько <то пола> <свёздор> это пола гектарев. Ну, то Я не знаю. А там растут какие-то фрукты другие растут? Ну, я не видела, но, может, у кого-то на дачах растут, но в свободном доступе нет. А что там растает? Все стоит до жопы дорого. Ну, так, в теплицах огурцы, картошка, понятное дело, там. Но... А дорого коштует, а дорого стоит, дорого коштует. А да, а де вы берете гроши? Ну, как? Зарплаты великие? Ну, блин, я бы не сказала, что большая зарплата, типа, тут у всех. Это, наверное, смотря, ну, от работы зависит. Работы тут, я, я бы не сказала, что много. Я вообще не понимаю, как тут люди живут, честное слово. Mm -hmm. Реально классно, в теплом месте, с огородом. Их вообще офигенно. Mm -hmm. А ты, цей, э, какие передачи какие-то украинские, или что-то такое? Интересно просто, откуда украинские? Это... Это, дорогая, мы убиваем детей. Э, это, мама. Мама в 16. Вот. Ну и весь телеканал Йуан был какой-то ну, на украинском. Переклади мені, будь ласка, на російську мову таке речення Кохати можна дівчину, а любити маму. Кохати, это так люблю, это есть кохая. Значит, кохата это обнимать любить, любить. Любить? Любить. А любите чем отличается? А ну вот именно в русском языке нет различия. А у вас есть охренеть, да. круто. Нас, нас можна любити друг, кохати другу половинку, а все інше нас можна любити. Хоча можна і другу Это... половинку любити теж. Это типа как тоска, которой нет в английском языке. Этого слова. А, так, так. Ну, є, є речі, які в різних мовах не, не можна перекласти. Ну да, як так, як це так. Але в нас багато, таких. у нас, э, є е, дієслова, глаголи, глаголи, по вашому, э, які у вас мають різні значення, а однаково звучать. Наприклад, я вважаю деньги і я вважаю моє Ну, а в, нас, а в нас це різні слова. Я вважаю і я рахую. М -м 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 -м. Наприклад. І да. таких багато, і ще є там пару таких дієслів в російській мові, похоже. И ну, я слышала, да, я слышала, типа, на ютубе там филологи всякие, там, короче, они говорят, что, ну, хотя они с, я, раз, ну, с одной языковой группы вот эти с, языки, типа, русский, украинский, там, но у них там другое именно построение идет чего-то, ну, короче, они с одной языковой группы, но разные. Это, знаешь, как, типа, латынь, наверное, угу. которая, типа, от которой языки происходят вообще. А в тебе корення українське чи, чи ти росіянка? Як, як ти руська, чи як? Як ти себе вважаєш? Чоловік. я не знаю. Типа національність у тебе яка? Блин, да я не знаю, если честно. Мне родители yeah. никогда не говорили, какой я национальности. типа говорю на русском, думаю на русском, вижу сны на русском. Но если бы я знал другой язык, может быть, я видел бы сны на другом языке, не знаю. А сколько треба грошей вот, на чтобы нормально жить, да, семья, с трех человек, дитина и мама, папа. Сколько треба с грошей? трех? 3... Да. Ну смотри, ты, если снимаешь квартиру, то это может быть минус 40 тысяч сразу же. Угу. Uh -huh. Если ты не снимаешь квартиру, ну, где-то 20 тысяч uh -huh. в сумме, чтобы тебе обошлось. Uh -huh. Блин, ну, 100, больше сотки точно, наверное, и то небогато, типа, будете жить. Uh -huh. Типа, мне как-то так кажется, потому что на одного человека, ну, я одна жила, мне, типа, 30 тысяч, это а мне мало, я не снимала квартиру. Uh -huh. Слушай, а у вас есть типа, так звание герои СВО на Камчатке, которые приходят там без рук. Без... Ой, это моя самая любимая тема СВО, блин, как mm -hmm. всегда. Есть yeah, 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 <laughs> герои. <laughs> Они, короче, uh, я работала в красном белом магазине. Uh -huh. я... У вас тоже в Украине есть? Нет, у нас такого немає, но я знаю, что там червоно-черные такие сорочки кличики. Там алкоголь, вообще, да, продается. Да, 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 да. И эти СВО приходят. А у вас есть скидка на водяру, я думаю... Бать". Они, да, они типа без ног есть. там, Ну, приходят. Но... Приходят без ног, звучит интересно. Воз... Ну, возвращаются, в смысле, без ног. Но есть инвалидов. Я думаю, что много. Я видела парочку. В своем городе, а у меня город маленький. вот На кладбищах тоже много, и вообще, в принципе, очень много. Своего. И понимаю тоже на свой хрена просто. Mm -hmm. Хотя я ну, типа, жила я в Москве где-нибудь, я бы поняла, почему так много, типа. А я живу вообще на окраине далеко, и тут тоже очень много. Mm -hmm. То, может, паке из окраин их и забирают. Может, навпаки, они не в Москве живут, а с окраин, окраин, потому что зарплаты маленькие, а там им великие зарплаты платят. Может, они поэтому туда идут, но, типа, как-то вообще неприятно, если честно. Потому что преступников же много, и страшно, потому что, типа, они с тюрем же освобождают их и помиловывают. а я женщина, и, типа, И как мне с преступниками жить в, одном, в этом городе. А ты э, кохала хлопця, як, з яким був перший раз, чи ні? Я бы любила парня, если бы он. Не-не, чи, чи любила ты хлопця, з яким була перший раз? С первого хлопця твого любила, чи ні? Блин, я не знаю, я об этом вообще не думала, если честно. А ты могла бы с безногим встречаться? Ну, типа, да, у меня просто такой парень, что он, в принципе, может и без никаких СВО без ног остаться, так что думаю, да. Угу. Зрозумів. А це, а знаєш, це питання таке, якби в тебе є зараз хлопець чи ні? В тебе є чоловік. Є. Є. А Єсть. якби смерть прийшла, спитала тебе забирати, смерть забере, чи, чи твого чоловіка, кого б ти віддала? Блін, ну ми з ним, кстати, розмовляли об этом раз, Я б лучше себе вибрала. А ні, якщо б я б його вибрала. Потому что ему сложнее пережить утрату, нежели самому умереть. Так что, чтобы он не мучился, я бы его выбрала. Чтобы... Ага, ну да. Хочется пожить на Ямайку, чтобы поехать. Да не, ну ага. просто, типа, пережить смерть любимого человека бывает сложнее, чем умереть самому. К кому легче живется в этом свете, э -э Хлопцам или девчатам? Как думаешь? Ну, девушкам легче живет. жизнь. Да? Ти би не хотіла бути хлопцем в другому житті? Чи хотіла? Ну, блін, ну. Типа, ні, мабуть. Мені кажеться, ні. Який ужас. А скільки років жінка повинна народити, як ти думаєш? Ну, найкращий вік? Найкращий вік для народження дитини? Ну, 26? А, а має бути в ідеальній сім'ї дві дитини чи одна, чи три? Да блин, сморя, типа, это индивидуально же. Если деньги позволяют, типа если нервы позволяют, то можно вообще хоть 10 детей завести. Пофиг вообще. А ты казала, что ты вчилася на товароведа, да? Ты памятаешь свои науки, что тебе было все одно, что там. Мне было все равно, но я работала, типа, по этой специальности. Я вообще, типа, не училась, потому что я работала, типа, в магазинах. Mm -hmm. им было как-то все равно. Мне легко дается учеба, когда ты уже работал уже сто раз. А, ну да, там же тебе, тоби... ты ж, главное, не знания, ты в які загальні, тобі головне по тому магазину, в якому ты працювала. А працювала ты... Это образование, Уводим, да. Алкоголь... Это нахер не нужное образование, если честно. Вымершая профессия уже. А що най... ну, найчастіше купували в магазині в цьому? Найдешевшу водку, чи ні? Ну, цікаво просто. Що найчастіше купували? Так... Чаще всего. Так... Що? Чаще всего що покупали п'ють. Да, да. Ну Якщо если... блін, ну якщо так подивитися, то водку кожен день покупали. Ну, дешевые, это алкаши дешевые, просто да. Дешевые именно или разные? Ну вот как. Ну, алкаши покупали самую дешевую одну и ту же водку каждый день. Mm. Понял. Ну, или самое дешевое пиво. Там два варианта. Mm -hmm. А, а пиво сколько лит, литров купляли? Ну, там полторашки. Полтора. Ну, по ну, такое крепкое. По крепкое, по крепкое, да. Ясно. А вони до тебе цей заливали якось тіпо, там. Е -е -е чи а бикували до тебе? Було таке, що часто бикують? Типу там mm -hmm. старше не дала, ще щось, ні? Ну бувало, але типа рідко, мені mm -hmm. кажеться. В начале, когда работала. Да. Mm -hmm. Потім уже нет. Меня больше бесили люди, которые скидку просили на алкоголь, очень сильно раздражали. И бесили еще эти люди, которые под закрытие приходят и буянить начинают. Ты бы, как бы тебе дали возможность с Путиным чайку попить, ты попила бы? С Путиным чайку попить? Я бы с ума сошла. Mm -hmm. Я... Я бы не смогла, наверное. Я бы... Как мне ему в глаза смотреть? Серьезно? А, а, что... Я бы... Я бы могла чайку попить, но я бы вообще ни слова не сказала. Типа, мне нечего даже сказать, если честно. И спросить нечего и сказать. А какую он помилку допустил за все? За сколько там лет ты живешь? За 20 лет? Какую помилку он допустил или нет? Ошибку допустил или нет? Так, за мои 20 лет ошибку совершил... Блин. Можешь повторить еще? Какую ошибку Путин допустил за 20 лет, когда ты живешь? Есть какая-то ошибка? Блин, я даже не знаю, типа, я бы вообще предпочла другое какое-нибудь, типа, стиль правления, типа... А. Меня, в принципе, не, не, не вкатывает что-то. Угу. Розумію. А чому люди вибирають Путіна в Росії, як ти думаєш? А думаєш, вибирають? А, Думаєш, вибирають? вибирають? Угу. Мені кажется, ніхто не выбирает. А якби в Росії, де б ти хотіла жити? В наприклад, в Краснодарі чи де б ти хотіла жити в Росії? Ну конечно, так. в Крас, ну в Росії, то Ростов там что-то такое, типа может угу. ну. Ну, или там, Какой-нибудь маленький город тоже, но близкий к большим городам. Тип, а ты что даже... хотела бы побачить Японию, там чи Америку, США, Канаду? Конечно, в Америку хотелось бы поехать ага. еще. Ну я не знаю, типа, как я там приспособилась бы, но просто хотя бы поехать прикольно было. В Германию, например, еще классно было. А ты казала, что на гитаре играешь? Что ты умеешь играть? Гражданская оборона. Че? Да я тебе уже не знаю, все идет по плану. Так я ее и умею играть. А, окей. Ну там Камедос еще. Я не знаю, что это такое. Комедос это регги группа русская была, вроде. Хорошее что-то человек, или как всегда? Ну, блин, еще эти типа, А сколько мне років? Как думаешь, сколько мне років? Тебе, ну, лет 24, может. Правильно, угадала. Слушай. Реально? А, да. А слушай, а, а, слухай, а э, еще питание. А какие книжки читаешь? У меня есть книжка. Но она, правда, вредёшься, ты не сможешь прочитать. Но я могу картинки показать. Это книжка с картинкой. Там, вот. там все нормальные картинки, чьи есть? Якісь... А, нормальные, наверное, да? Я тут дивлюсь. Ну, хорошая, с картинками. Понял. Я только не знаю, что нормальные там картинки. Я слепый просто. Ну там когда как, потому что бывают они нормальные. А... Там со всего света собирали эти картинки, по моргам ездили. Угу. Понял.